во имя Отца и Сына и Святого Духа. Похвала Пресвятой Богородицы или Суббота Акафиста – это день, когда православные христиане прославляют Пресвятую Богородицу и просят защиты от врагов видимых и невидимых. В субботу на пятой неделе Великого Поста Православная Церковь отмечает теплый и добрый праздник, торжественно возглашает благодарственную похвалу Пресвятой Богородицы. История праздника – берет начало в VII веке. По церковному преданию, тогда на Константинополь напали персы и скифы. Греки не смогли им дать отпор. Тогда после службы перед иконой Божьей Матери Одигитрии патриарх Сергий взял образ и ризу Пресвятой Богородицы, которые находились во Влахерском храме, и обошли с ними Константинополь. Ризу Божьей Матери погрузили в Босфорский залив, в тот же миг поднялась буря и потопила вражеский флот. В ту ночь благодарные жители, которые находились во Влахерском храме, возгласили защитницы града победную всеночную и неседальную песнь, то есть Акафист, сбранной воеводе победительная, яко избавшийся от злых, благодарственная восписуем тира и Богородицы. Неседальная песнь называется, потому что ее воспевают стоя. Сначала этот праздник совершается только в Константинополе, во Влахирском храме, позднее его внесли в уставы монастырей, а затем сделали общим для всей церкви. Похвалу Пресвятой Богородицы называют еще субботой акафиста. В субботу пятой седмицы Великого Поста он входит в состав богослужения и поется на утренней, пятницу вечером. Богородицу славит и верит, что Пресвятая и сейчас защитит и поможет бороться с врагами видимыми и невидимыми. В этот день можно посетить храм и воспеть хвалу Божьей Матери. Радуйся, невеста и невестная. Аминь.